Да, всем привет. Отстегнул рулевую тягу. Непонятный появился стук у меня в рулевой. Думал, наверное, наконечник разбился, но нет, наконечник хороший еще. Единственное, что при выдавливании его оттуда, то есть, видите, вот вытекает оттуда вода. Вот она. Вода вместе с маской. Самый рулевой наконечник потыркал туда-сюда, крутится даже он. Вот. Тяжело. Ищу причину. Сейчас буду смотреть с той стороны рулевой наконечник. Так, в общем, пыльник снял. Как оказалось, что вода все-таки попала сюда. И вот здесь вот, если отчетно видите, вода уже начала смазки то, что достаточно в рулевом наконечнике. Но вода начала уже создавать некую субстанцию, что ли, эмульсию с маслом. Поэтому смазку я поменяю. Как видите, внутренняя тяга, скорее всего, целая. Поэтому эту сторону правую я не буду браковать. Рулевой наконечник достаточно тугой, поэтому причина не в нем. Что же у меня за стук непонятный? Смазку здесь сейчас поменяю. Снимал без съемника, просто выкрутил, получается, гаечку до конца. Пару раз сверху стукнул, он сам выпал. Палец слишком тонкий, чтобы здесь закипеть. Так, я вовремя сюда все-таки заглянул. Вода все-таки туда начала уже попадать. Чисто случайно решил вскрыть, вообще собирался назад все. Но вода сюда все-таки попала, смазку поменяю. А вдруг повезет, и он походит дольше, чем положено. Ну, хотя бы больше 150. Подержу, ладно. Вот, в общем, шарик почистил. Ходит достаточно туго еще. Но уже, видать, следы раковины наблюдаются на самом шарике. Вода его поела все-таки, паразита. Но наконечник еще ходит довольно-таки туго. Поэтому я его просто смазку еще поменяю. Вот как выполнен. Смотрите. Как семерочный раньше нижний. Вот отсюда, видите, билось, видать, где-то я ловил ямы. Скорее всего, я подозреваю. В остальном тяга, видите, сама рулевая еще держит себя. Если его вот так прям в самом этом провернуть, туго держит. Держи его так. Урони, смотри, мою трубу. Смазать надо все теперь это. Сейчас опять будет некто писать. Че же у меня стучит, я так и ни хрена. Чек горит. А я это думала, что это за эта мазь? Думала, что это какая-то штукенция, которая мазать. Это для кожи мазь. Итак, смазка поменена. Сейчас сюда набьем. Снимаю вот это. Чуть сюда смазки. Смазку использую Blue. Высокотемпературную. Какая была, какая нахер. И такая пойдет. В общем, я как понял, вода сюда попала. Сюда покажи. Еще максимум, да, 1050 бы он походил бы, наверное. И все, не больше. И подох бы паразит. А теперь, я думаю, побольше походит. Без какой-либо... Сейчас эти... Фу, курить надо бросать. Без какой-либо иронии, как некоторые там любят. Выровнял, главное. Все. Вот палец. Без какой-либо иронии выбиваем, и все. Без какой-либо Америки. Теперь будем откручивать. И все, вот так выбиваю я. Очень просто. Не прибегай к каким-нибудь съемникам, где вы там автослесари, который постоянно меня хает. Вот поэтому я вот делаю сам. Без вашей Америки всякой, без всяких сервисов. Правильно. Просто легко и просто. Просто нужно один четкий удар. И все всегда откручивается, все всегда вылазит. Да, и здесь снял. Тяга нормальная вообще абсолютно. Это же даже стоит. Крутит, прокручивается тяжело. Если бы там шарик был бы разбит, она бы так легко не прокручивался. Шаровая тоже. Ну как? Шаровая уже как будто... Но все равно туго ходит как бы. Надеюсь, все понимают, что это за субстанция такая, да, с водой. Смазки шаровой достаточно, но уже пора под замену. И так я ни хрена не пойму, что же у меня тут стучит.
Да, вот закручиваем. Для тех, кто скажет: ой, колхозник, грани сбил. Ничего я тут не сбил. Как видите, все закручивается назад идеально. Все смазал. Вот так здесь, в принципе, менять здесь несложно. Рулевые наконечники, это я потом вам покажу. Да, я думаю, если кто соберется менять, я думаю, тут у того-то мозги-то будут есть, наверное. В общем, ничего сложного. Все, тормози, дочек. Давай. Так, не знаю, слышите, нет? Качай, качай. Качай. Это... Беда не приходит нежданно. Короче, сдохли внутренние тяги в рулевой рейке. Вот такие вот дела, господа. Придется мне, короче, теперь снимать рулевую рейку и менять внутренние тяги. Что интересно, рулевые наконечники целые, а внутренние тяги разбило. Что получается теперь? Здесь так геморно на этой весте менять эти рулевые тяги, потому что, скорее всего, без снятия самой рулевой рейки туда я не доберусь. А это надо будет, наверное, мне теперь снимать полностью подрамник, упадет эта вся рулевая рейка и менять внутренние тяги. В принципе, возможно, но займет много времени. У меня, наверное, целый день. Ну, заодно и ролик. Вот как-то так. Ну вот и, в общем, вся печаль, друзья мои. Кстати, передаю привет тому товарищу, который все просил, которого так же, как меня, мучил вот этот... Толик, Анатолий Евсей, кстати, какой-то непонятный глухой стук. Слева, справа, непонятный. Причем это не стойка, как все говорили. Все говорили, это не стойка, ни хрена, не шаровая, не рулевой наконечник. Ничего подобного. Так как у вас пробеги маленькие, вот, пожалуйста, на 75 тысяч, как правильно говорят бывалые люди, хороший стук всегда вылезет наружу. Вот он, у меня этот стук появился. Вот руки мои. Расковырял я всю подвеску, вам кусками показал. Снял досконально рулевые наконечники, шаровые со всех сторон, простучал, приподнял и так во все стороны, вертикально, горизонтально. Шаровые целые, опорники ни намека, ни стойка. Короче, получается, что в рулевой рейке имеются еще же тяги у нас, которые тоже закреплены на шарнире. Картиночку сейчас прилеплю. Вот получается, что вот эти тяги рулевые умерли, наконечник если целый, а тяга вот почему-то здесь умерла. Вот придется менять теперь рулевую тягу. Сейчас буду эти дни думать, куплю рулевые тяги, вам обязательно покажу, как я это все буду делать. Заодно втулку поменяю, может быть. Нет, буду полностью снимать всю этот подрамник, скидывать, скорее всего. Потому что так мараться, мучиться, доставать туда, она так еще глубоко там сидит. Да откручиваю сейчас ключом на 30, поеду к тестю, там на яме буду все делать. В общем, как-то так, мужики. Пишите, что думаете. Вот она. Вот услышите, может. Ну, это здесь. Нет, там. Да, в принципе, что, дочка у меня здесь так руль болтала потихонечку. Я за рулевые тяги взялся, и прям именно на рулевые тяги сильно отдает этот стук поганый. Вот как-то так, теперь придется заниматься ремонтом. Так что пишите комменты, что думаете. Что-то хрен его знает. Чек загорелся, что-то она прям, не знаю, я когда на вахту уезжал, все нормально было. Чек горит, троит нахер. Вот она троит, на газ переключится, едет нормально, рулевая тяга. Хрен знает, что-то она у меня прям сыпаться стала. Вот я вот товарищ хотел передать, который, ты вот, братан, говоришь мне постоянно, как будто я что-то специально делаю. Оно мне надо, ты думаешь, вот это